Окружная. Наземный переход на станцию Окружная Московского центрального кольца. Выход к железнодорожной платформе Окружная и аэроэкспрессом в аэропорт Шереметьево. This is Окружная. Change here for Moscow Central Когда Circle. нихуя не понимаешь, Уважаемые где ты пассажиры, о находишься. подозрительных предметах сообщайте машинисту. Поезд следует до станции Люблино. Чего? Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Петровско-Разумовская. Платформа справа. The next station is Petrovska-Razumovskaya. Doors will open on the right. Ебанись там еще ехать, как пиздец. Так, ебать. Не ссать нахуй, а ехать. Понял меня? Этот, сука, блядь, засал. Он думает, мы нахуй не успеем там